Светает, океан перебродил и двинулся в предгорье, вал за валом, движение рыб, движение светил, такая мощь в неспешном, небывалом, неумолимом празднике воды, что даже вихрь, косматые следы, несущий вдаль по черепашьим скалам, притихнет и пополнит легион гранитных волн. Я жду восхода. Кончик языка скользит по раскаленным альвеолам. Лицо обезображено тяжелым скупым восторгом. Злая тьма зрачка затягивает радужку. Похоже на полный цикл затмения, на дым, на стыд, на крик, на угольный мешок. Ведя сухими пальцами по коже, я сдерживаю яростный смешок. Забавно то, что ты меня таким пока еще не помнишь. Хорошо, что ты не помнишь. Играет Бах. Пылает кровь, на помощь небесным скрипкам, воспевая полночь, приходит нежный, утонченный ад порочного-барочного гобоя. Пифагорейский музыкальный ряд, пылающий рвется в голубое, и птицы в небе страшно говорят, и эти капли алые горят, горят на пенном лезвии прибоя. Уходят люди вверх по склонам гор, торжественно и горько, до минор. Качнутся плети высохшей лаванды, мяукнут ставни, прогоняя сон. Ныряя под лиловые гирлянды, ты босиком выходишь на балкон и видишь, что рыбацкому поселку осталось жить от силы полчаса, что бестолку молиться втихомолку и прятать слезы, глядя в небеса, что смерти нет, что ты опять умрешь когда-нибудь сегодня и родишься когда-нибудь сегодня. Прорастешь, проклюнешься, протянешься, продлишься в чужом прекрасном теле. Что другой начнется ритм, и отворится дверца, где вечно бьется космос, точно сердце, непостижимый, жадный и тугой. Я молча наблюдаю за тобой и помню, что примерно через 200 коротких лет вернется этот сон. Все повторится. Океан, балкон, предчувствие утраты, Бах, прибой. Ты будешь рядом. Мы не будем вместе. Таков закон. Свершилось. Тоника, субдоминанта кода. Сырой настил, больничный запах йода. Обломки скрипки, пара черных слив. Морской травы, подгнившие волокна. Отсюда светлое, нет выхода. Прилив. Стучится в окна.